Ты моя русская природа, Россия, матушка моя. Тебя люблю я всей душою, и не могу иначе я. Ты красотой меня пленила, ты добротой меня сплела, и нет милее и роднее простого русского села, где каждый житель из глубинки болеет, ратует за Русь, и каждой капелькой кровинки он дорожа несет свой груз. Ты велика, моя Россия, ты велика, моя страна, моими детками любима и мной воспета неспроста. Ранней весною помнишь ли встречи, друг мой, с тобою колокольчиком твой голос юный звенел, этот звон.